Здравствуйте! Мы продолжаем серию интервью у редакционного камина газеты «Фармацевтический вестник». И сегодня у нас в студии руководители IT-консалтинговой компании «Новикон» Евгений Смирнов, коммерческий директор, и Константин Иванов, директор по развитию Track-and-Trace решений. Также в студии ведущий обозреватель газеты Елена Калиновская. Вы представители, ваша компания представители так называемых консалтинговых сервисных компаний, которые, с точки зрения фармы, являются компаниями, предлагающими какие-то решения, оптимизирующими производство, дистрибьюцию, продажу, разработку лекарственных средств. И, насколько я понимаю, у компании Новикон есть достаточно большой и опыт, и интерес к развитию своего бизнеса в фармацевтической сфере. И хотелось у вас узнать сразу и для нас, и для наших зрителей, что сейчас вы предлагаете в фармацевтике в России? Да, действительно, мы очень плотно работаем с фармацевтическими компаниями, со всем рынком, и с производителями российскими, и с представительствами западных компаний, с российскими аптечными сетями, с дистрибуторами. Поэтому мы сегодня очень неплохо представляем весь рынок, как он работает. Мы комплексные интеграторы и представляем, как работает IT-экосистема фармацевтической компании, практически полностью. Если говорить про наши решения, их достаточно много. У нас есть и наши собственные решения, и вендорские решения, которые мы выводим на российский рынок. Мы сейчас также идем в новые технологии, в искусственный интеллект. Если говорить про то, что сейчас наиболее востребовано, то в этом году наибольший интерес у рынка фармацевтического вызывал ряд решений. Можно сказать, что у нас в этом году очень много проектов по автоматизации взаимоотношений производителей с аптечными сетями, автоматизации аптечных контрактов, потому что этот канал продвижения сейчас занимает очень большую часть в фармацевтических компаниях, и от повышения эффективности очень много зависит. У нас есть несколько интересных проектов в производстве, прежде всего связанные с оптимизацией производства, оптимизацией производственного планирования. Там есть мощная возможность увеличения производственных мощностей. И, конечно, тренд этого года наибольший — это маркировка. Здесь нам государство очень сильно помогло, и нам не надо продавать эти проекты по большому счету и обосновывать, зачем они нужны. И спрос на эти решения достаточно большой, потому что официально до ввода уже у нас осталось в промышленную эксплуатацию около 18 месяцев, если я не ошибаюсь, уже даже чуть меньше. И проекты, в общем, сейчас активно в этом направлении идут, и спрос продолжает лишь увеличиваться. То есть сейчас самое горячее предложение — это маркировка, и у вас уже, наверное, накопился какой-то опыт в этом направлении. Могли бы вы рассказать, какие решения вы предлагаете, на что фармкомпании должны обращать внимание? Да, действительно, спрос на маркировку сейчас достаточно большой. У нас идет несколько проектов, и если говорить вообще про маркировку в целом для бизнеса, то это достаточно сложный, комплексный проект, и задачи этого проекта зависят напрямую от типа бизнеса и от роли участника в системе маркировки. Если мы говорим про производителей, независимо российских или иностранных, то им нужно автоматизировать их производственные мощности, необходимо установить оборудование, которое будет наносить маркировку, необходимо установить оборудование для агрегации. Также им нужен софт, программное обеспечение для управления производственными линиями, так называемый софт уровня L2 и софт уровня L3 для управления в целом всей производственной площадкой, всеми производственными линиями, которые находятся внутри конкретного завода. Если мы говорим про дистрибуцию, про склады, либо про 3PL-операторы, то для них задача немножко усложняется по сравнению с текущим бизнесом. Им необходимо наладить учет всех складских операций, таких как приемка, списание, перемещение, отгрузка, с детализацией по
кодам групповых упаковок, так называемым SSCC-кодам, либо в некоторых случаях из детализации по конкретным серийным номерам SGT-нам. И, соответственно, вне зависимости от роли всем компаниям, как производителям, так и дистрибьюторам, нужна система уровня L4, которая позволит собирать данные со всех производственных либо складских площадок, объединять их, интегрировать с внешними системами для обогащения, к примеру, с ERP-системами для получения цен, готовить сообщения для государственных систем и, естественно, передавать эти сообщения в государственные системы. Еще одной важной задачей для всей фарм-отрасли является валидация систем маркировки, потому что системы маркировки и решения по маркировке являются бизнес-критичными, и с этой точки зрения они должны проходить обязательную валидацию. Это существенный объем работ, иногда он занимает около 30% от объема всего проекта по маркировке. Ну, насколько я знаю, у вас был достаточно напряженный этот год с точки зрения исполнения контрактов, наполненности работ как в рознице, так и в фарм-рознице, так и в фарм-дистрибьюции, фарм-производстве. Могли бы вы поделиться, какие основные сложности с внедрением, какие основные сложности у клиентов вы встречали, и как вы, именно ваша компания, помогали их и помогают их решать? Да, по результатам общения с большим числом компаний и по результатам реализации наших проектов мы смогли сформулировать для себя несколько таких областей, на которые нужно обращать внимание, да, сложностей, на которые нужно обращать внимание. Первое, естественно, система маркировки является бизнес-критичная, соответственно, этот проект должен быть обязательно реализован. По факту без таких решений компания не может работать на российском рынке. Второе, соответственно, это то, что на самом деле это не один проект, это программа связанных проектов, и если мы говорим про большую фармкомпанию, у нее может быть несколько производственных площадок, в том числе в России, не в России, контрактные производители, склады свои, 3PL-операторов, да, и на каждой из этой площадки нужно сделать проект по маркировке, нужно внедрить оборудование, софт, и затем все дело это вместе связать, то есть проект получается сложным, и успех его зависит от успеха реализации проекта для каждого конкретного склада, завода и так далее. Что еще является сложностью? Это то, что должно большое число систем быть интегрировано, и в этом плане проект сложный с технической точки зрения, когда есть много интеграций, это всегда большое число ошибок. Третье, да, что немаловажно, это то, что законодательные, регуляторные требования и бизнес-требования, они еще до конца не определены. Здесь достаточно много белых пятен есть в законе и в трактовке этого закона. И эти проекты, они с высокой степенью неопределенности. Это накладывает дополнительные требования к проект-менеджменту, к команде проекта. Да? То есть эти проекты сложные с точки зрения проект-менеджмента. Должен быть сильный руководитель проекта, который сможет руководить целой программой проектов, так как я говорил до этого, объединит несколько проектов вместе, еще и сможет действовать в условиях неопределенности, то есть достаточно в таких гибких условиях находиться. А также есть ограниченность сроков, да, то есть до промышленной эксплуатации систем маркировки осталось совсем немного, по факту около года, а проекты эти длительные и комплексные, соответственно, времени остается очень мало. Что здесь еще важно отметить, что если это международная фармацевтическая компания, необходимо плотное взаимодействие с глобальной командой, да, и, как правило, в этих случаях проект должен реализовываться на русском и английском языках, вся проектная документация должна и коммуникация вестись на двух языках. И отдельно я бы хотел еще выделить технические сложности и российскую специфику этих проектов. Да. Если мы говорим вообще в целом про маркировку, то это достаточно глобальный тренд. Начиная с 2019 года маркировка начинает действовать в Европейском Союзе, также требования вводятся в Соединенных Штатах Америки и в других странах. Но здесь нужно не забывать о том, что в России есть своя специфика, и эта специфика достаточно серьезная. То есть это и техническая специфика, и бизнес-специфика. И в чем она заключается? С точки зрения бизнеса у нас вводится полная прослеживаемость, то есть все участники логистической цепи должны
рапортовать в государственную систему. У нас большое число регуляторных сообщений, которые должны передаваться в государственную систему. То есть порядка 40-45 различных ивентов должны передаваться. В сравнении в Европе их всего, по-моему, 6-8. Да. И также эти сообщения содержат расширенный набор информации, в частности, информация о ценах, сумме налога и номере документа. И это значит, что система маркировки обязательно должна быть еще интегрирована с учетной системой, такой как ERP. И есть технические сложности. Это то, что все сообщения, передаваемые в государственную систему, должны быть подписаны усиленной квалифицированной подписью, выданной в соответствии с российскими стандартами. Ну, понятно с проблемами, да, и вы, судя по всему, их очень хорошо понимаете именно как бы глазами фармы. А какие решения это вы предлагаете? У нас в компании есть выделенный департамент, который занимается track-and-trace системами маркировки. Он составляет сейчас около 25 человек. Мы его создали из консультантов, разработчиков, которые имеют глубокую экспертизу в ERP-системах, системах управления складом. В том числе многие из них делали проекты в фармацевтической отрасли, поэтому они очень хорошо, в принципе, понимают, как работают системы, IT-системы в фармацевтических компаниях, как работают бизнес-процессы логистические в фармацевтических компаниях. И мы сейчас являемся мультивендорным поставщиком решений по маркировке для фармацевтических компаний. Если мы говорим об автоматизации деятельности производственных компаний и оборудовании для этих производственных компаний, то здесь мы работаем с вендорами Vipatec OCS, с компанией Original Group и также компанией TrackMark. То есть мы в рамках наших комплексных проектов по автоматизации маркировки можем предлагать оборудование любого из этих вендоров и в дальнейшем планируем расширять список поставщиков. Если мы говорим про системы уровня L3, то здесь мы работаем с софтом от компании Original Group. А если мы говорим про задачу на уровне L4, то для уровня L4 у нас есть решение собственной разработки, которое позволяет собрать данные со всех производственных складских площадок, выстроить правильную цепочку сообщений и передать ее в государственную систему в полном соответствии со всеми требованиями регулятора. Также здесь мы работаем с компанией SAP. Мы планируем партнерство с компанией TraceLink, достаточно известный международный вендор на этом рынке, который в данный момент разрабатывает решения для российского рынка. И мы будем помогать представительствам иностранных компаний и других компаний внедрять это решение на российском рынке. Скажите, пожалуйста, а почему нужно работать с системным интегратором, а не отдельно с вендорами софта и оборудования? Как уже Константин сказал, проекты достаточно сложные, и даже начиная просто с архитектуры, есть большое количество способов решения проблемы автоматизации маркировки. Мы здесь предлагаем лучшее best in breed, то, что называется, решение в каждой отрасли, на каждом слое. И в комплексе представляем себе, как автоматизировать, собственно говоря, вот этот процесс, от оборудования до отчета перед системой ES-маркировка. Кроме того, интеграторы обладают командой, которые внедрили всегда больше проектов, чем вы можете, чем ваши собственные сотрудники. И равная удаленность от вендоров позволяет нам всегда рекомендовать лучшие решения. Кроме того, мы внедряем проекты по методологии, которые позволяют вам управлять бюджетом и сроками. Сроки сейчас более приоритетны для всех, потому что времени остается не так много. Многие хотят иметь какой-то тестовый период, иметь какой-то период заложиться на риски, собственно говоря, внедрения и оставить 2-3 месяца до ввода системы ES-маркировки в промышленную эксплуатацию. Звучит достаточно сложно, интеграция этих систем и софт, и железа, условно говоря, от разных поставщиков. При вашем опыте это, наверное, конечно же, легче, но наверняка эти проекты долговременные, длинные. Какое на вашем опыте среднее время от принятия решения до запуска проекта?
Да, это очень хороший вопрос. Я бы еще хотел немножко добавить к словам Евгения по поводу методологии. То есть проекты по маркировке достаточно комплексные и сложные, и до этого я говорил о том, что есть высокая степень неопределенности, и с этой неопределенностью нужно работать, поэтому для внедрения этих проектов мы используем методологию, собственную методологию, разработанную на базе PMBOK и адаптированную для специфики отрасли фармацевтической, и мы добавили в проектные документы разработку валидационных документов для ее дальнейшего прохождения. Если мы говорим про управление изменением, то здесь мы бы рекомендовали фармацевтическим компаниям закладывать определенный объем рисков в бюджет проекта, то есть мы называем это contingency риски или риски неопределенности, и на заранее заложенный бюджет на эти неопределенности поможет проектной команде в течение проекта при необходимости вносить изменения и адаптировать решения. Что касается сроков, то длительность проекта внедрения напрямую зависит от специфики конкретного клиента. Если мы говорим про большой фармацевтический холдинг, куда входит несколько производственных площадок, складские площадки, собственные 3PL-операторы, то этот проект достаточно длинный, то я бы его оценил, его длительность в 12 месяцев. А если мы говорим про небольшую фармацевтическую компанию, у которой нет производства в России, которая, допустим, даже не занимается дистрибуцией, то здесь проект может быть выполнен достаточно быстро, в течение 3-4 месяцев. Какие есть примеры неопределенности? В частности, это криптохвосты в коде маркировки. Примерно, по-моему, весной начались такие массовые обсуждения в фармацевтической отрасли, что планируется ввести дополнительные средства криптозащиты. И, естественно, сейчас вся фармацевтическая отрасль взбудоражена этим, и финальные требования законодательные, они еще не опубликованы, но очень часто обсуждается то, что эти криптохвосты все-таки появятся, и здесь важно понимать то, что многие фармацевтические компании участвуют в пилотном проекте, начиная с начала 2017 года. Они инвестировали в этот проект достаточно серьезные ресурсы и деньги, и закупили оборудование, начали инсталлировать софт, и сейчас требования меняются, и некоторые из этих компаний даже, в частности, приостанавливают проекты по маркировке для того, чтобы дождаться финальных требований и дальше уже решать, как действовать. Маркировка занимает у вас большой достаточно, отнимает много сил и ресурсов, а тем не менее, есть ли у вас какие-то планы по развитию в медицинской фармацевтической отрасли? Да, у нас сейчас очень много новых продуктов, проектов идет в этом направлении. У нас есть свой собственный стартап в медицине. Мы сейчас очень активно идем в обогащение наших решений системами искусственного интеллекта. Если там в 2 словах про это рассказать, то, например, мы сейчас очень серьезно занялись, у нас уже есть текущие пилотные проекты распознаванием образов. Это прежде всего распознавание полки, что значительно повысит контроль исполнения аптечных контрактов торговыми медицинскими представителями фармацевтических компаний и сократит время присутствия и позволит собирать с рынка гораздо больше информации, чем они собирали до этого раньше, причем это будет более качественная информация. Мы сейчас также очень активно идем в распознавание голоса, и у нас есть сценарий работы в рознице с голосом. В частности, у нас есть один сейчас пилотный проект, который проходит апробацию, где мы записываем и распознаем голос с микрофонов бэджев и с микрофонов, которые стоят в прикассовой зоне, и смотрим соблюдение сценариев разговора, стоп-слова, первую рекомендацию. В этом направлении мы двигаемся очень активно. Это позволяет рынку получать уникальное торговое преимущество и увеличить свою конкурентоспособность.
Ну, звучит впечатляюще и многогранно. Спасибо большое за интервью. Я бы хотел напомнить нашим зрителям, что в гостях у нас была компания, IT-консалтинговая компания Navikon. Она хорошо известна на фармрынке именно через те проекты, которые уже внедрила и внедряет. И в гостях у нас был Евгений Смирнов, коммерческий директор компании, и Константин Иванов, директор по развитию Track and Trace решений. А я благодарю вас. Увидимся в следующий раз. Всего хорошего.